Ульяна долго не могла заснуть. Легла пораньше в надежде выспаться перед важным собеседованием. Но какой там? Как всегда, чем больше волнуешься, тем меньше шансов на спокойный сон. Проворочившись пару часов, она решила выпить чай с ромашкой. Раньше это помогало успокоиться и нагоняло сон, а тут и этот способ оказался нерабочим. Тогда она вспомнила, как бабушка читала в детстве сказки, медленно, убаюкивая, и начала вспоминать далекий голос. Жила-была на свете маленькая девочка, и воспоминания накрыли с головой. Ульяна ощутила то тепло, ту заботу, и так спокойно стало на душе, что она не заметила, как погрузилась в сладкий сон. Но счастье продлилось недолго. Звонок телефона сначала слышался приглушенно, будто издалека, потом становился ближе, громче, отчетливее. Ульяна не могла пошевелиться. Так тяжело было открыть глаза, так хотелось вернуться в негу, из которой ее вырвали буквально. Она нашарила рукой телефон на прикроватной тумбочке, сбросила вызов привычным движением и укуталась в теплое одеяло. Звонок тут же раздался снова. Резанула страшная мысль. Вдруг у родителей что-то стряслось. Ульяна вскочила. Чувствуя, как сильно колотится сердце, посмотрела на экран. Номер совсем незнакомый. Перевела взгляд на время. 3:00 ночи. Решив, что это спамеры, она снова сбросила вызов и внесла номер в черный список. Но буквально через пару минут позвонили с другого номера. Тихонько выругавшись, Ульяна недовольно ответила: «Слушаю». «Ну, ты даешь, Ульянка, до Кремля и то гораздо проще дозвониться. А вы пробовали?» — спросила серьезно Ульяна, понимая, что от сна и следа не осталось. «Мы до тебя допробовались». В телефоне раздался противный скрипучий смешок. «Хватит спать, встречай гостей. Мы в Москве уже». «Кто мы?» — не поняла Ульяна. «И гостей я как-то не ждала». «Да ты чего? Совсем зазналась в бабкиной квартире? Это Люба, сестра твоя двоюродная. Мы с мужем и сыном приехали в столицу на экскурсию». «А я при чем?» — спросила с раздражением Ульяна. «Я не экскурсовод». «Ульянка, хватит уже пререкаться». Голос Любы стал настойчивее, жестче. «Мы тут окоченеем, пока отношения с тобой будем выяснять. Приезжай за нами на вокзал. Ты же машину купила, мать твоя хвалилась. Автобусы-то не ходят. Ребенок уже изнылся весь. И сами спать хотим, и жрать». Люба снова заржала. Так неприятно, что Ульяна не сдержалась. В интернете много вариантов выбора жилья на сутки. Рядом с вокзалом обратитесь, и все будет быстро. Ты в своем уме? Мы вообще-то к тебе приехали. Рассчитывали, что встретишь по-человечески. По городу потом покатаешь, сводишь племянника куда-нибудь. Тебе же лучше знать, где тут и что. Хорош мурыжить. Приезжай, мы тебя ждем». В трубке послышались короткие гудки, а Ульяна смотрела на телефон широко раскрытыми глазами и не могла поверить, что все это происходит на самом деле. Потом постаралась взять себя в руки и набрала номер сама. «Люба, если ты меня не поняла, уточняю. Я не собираюсь никуда ехать среди ночи, тем более моя машина находится на техобслуживании. Так что повторю, самым лучшим вариантом для вас будет снять квартиру рядом с вокзалом, а утром найти экскурсовода. В интернете все найдется, любой каприз за ваши деньги». И тут же сбросила вызов, не дав Любе ответить. Потом и этот номер внесла в черный список. Ульяна прошла на кухню, включила кофеварку, понимая, что уснуть уже хоть как не сможет, а нервы надо привести в порядок. Все-таки нельзя ей в грязь лицом ударить перед потенциальным работодателем. Она так давно ждала эту вакансию. И вот удача улыбнулась ей. И тут такое. Со старой работы Уля пока не уволилась, взяла отпуск за свой счет. А если собеседование пройдет, то напишет заявление на очередной законный отпуск с последующим увольнением, лишь бы только не провалить эту встречу. Говорят, директор там уж слишком строгий, зато справедливый. И сотрудники все держатся за место, как говорится, мертвой хваткой. Когда Ульяна наливала кофе, раздался резкий звонок телефона. Она выронила чашку из рук. Да что ж такое? Теперь звонили с номера сынишки. Но звонила тетя Галя, мать Любы. Не поздоровавшись, она заторопила недовольным голосом. «Улька, и что это за фокусы такие? Ты почему с Любашей так обошлась? Не забывай, что живешь в квартире бабушки». И Люба ей была такой же внучкой, как и ты.
То, что мать моя тебе квартиру отписала, ничего не значит. Мы даже оспаривать не стали. А могли бы. Так что прекращай дурить. Сейчас Любаша со своей семьей к тебе приедут, чтобы приняла как надо. Иначе в суд пойду. Делить квартиру будешь?» Тетя отключила связь. Уля усмехнулась. Было бы чего делить. Квартира маленькая, комнатка до кухня, 6 квадратов. Да и какой суд займет их сторону? Бабуля написала завещание уже давно, когда и Галя, и Любаша отвернулись от нее. Бабуля заболела сильно. Нужно было, чтобы кто-то рядом был. Но Галя заявила, что сама, мол, виновата. Раз уехала в столицу за своим ухажером когда-то, то пусть сама и теперь справляется. Да, бабушка уехала, встретив любовь всей своей жизни. Но она ведь к тому времени успела и детей поставить на ноги, и с внуками помогла, пока были маленькими. Купила в Москве вот эту квартиру. Сама жила у Анатолия, а как его не стало, перебралась в свою. Ульяна и ее мама были рады за бабушку. Хоть какое-то время пожила в любви и счастье. А вот Галя не могла смириться. Считала, что мать предала их. Раньше помогала материально, а из Москвы и копейки не выслала. И когда бабуле потребовался уход, Ульяна вызвалась, поедет к ней. Доучилась здесь последний класс школы, поступила в институт, окончила почти с отличием. Работу нашла. Бабушке стало легче, и они хорошо жили вместе. А Галя с Любой и не вспоминали о ней. Мама Ульяны присылала деньги, приезжала в отпуск. Вот бабушка и приняла решение. Кто позаботился о ней, тому и квартира достанется. А тетя Галя теперь просто завидовала, считая, что несправедливо поступила ее мать. За невеселыми мыслями Ульяна вздрогнула, когда раздался звонок в дверь. Так не хотелось открывать, но за звонком последовал стук кулаком, и она поспешила. Не хватало еще соседей всех перебудить. Открыв дверь, Ульяна ахнула. Люба так изменилась, что, встретя она ее на улице, никогда бы не узнала, раздобрела. Морщинки появились рано у глаз. В волосах блестят серебряные нити, а она всего на пару лет старше Ульяны. Сколько же лет они не виделись? Лет 13? Подругами они никогда не были, даже в детстве не общались особо, только когда у бабушки вдвоем гостили. Так что неудивительно, что не узнала бы. «Ну, чего уставилась? Не признала, что ли?» Люба окинула сестру недобрым взглядом и протиснулась в квартиру. Следом забежал мальчонка лет 5, запрыгнул на диван и принялся прыгать на нем и верещать. Не успела Уля ничего сказать, как соседи стукнули слегка по батарее. Потом послышалось недовольное бурчание снизу. «Вообще-то ночь, и люди спят», — сказала Уля. А Люба кивнула. «Ага, ночь, а ты, гляжу, уже кофе пьешь». Она взглядом указала на разбитую чашку. Ульяна принялась все убирать. После звонка тетушки она и забыла про чашку, про кофе, про то, что вообще ее ждет утром. Люба тем временем уже чувствовала себя как дома. Она первым делом распахнула холодильник. «Это что?» – протянула Люба, вытаскивая контейнер с нарезанными овощами. «Морковка, огурцы. Это вообще кто ест? Кролики, что ли, у тебя?» Она шумно поставила контейнер обратно и полезла глубже, словно надеялась найти там спрятанный клад. Кастрюлю борща, сковороду с котлетами. «А где еда нормальная?» – недовольно фыркнула она. «Колбаса где? Сыр? Хотя бы суп какой-нибудь?» Ульяна сжала губы, но промолчала. Люба не унималась. Закрыла холодильник. Тут же принялась открывать шкафчики. Дверцы хлопали одна за другой. «Овсянка, гречка», — бубнила она, перебирая пачки. «А где консервы? Ты что, святым духом питаешься?» «Здоровой и полезной пищей», — ответила Ульяна, сквозь зубы, не оборачиваясь. «Фигуру берегу». «Ха, а чего ее беречь?» — искренне не поняла Люба. «Живем один раз. Надо жрать, что хочется, а не в рамки себя загонять, супчик сварить, картошечки нажарить, курочку запечь. А это все?» Она пренебрежительно махнула рукой на содержимое шкафа. «Для больных на голову». Ульяна медленно выдохнула, наливая воду в кофеварку. «Вот завтра сходите в магазин», — спокойно сказала она. «Купите нормальные продукты и приготовите себе все, что душе угодно». Люба прищурилась. «А ты, значит, кормить нас не собираешься?» «Я гостей не приглашала», — ровно ответила Ульяна. Люба посмотрела на нее с таким видом, будто услышала нечто оскорбительное. «Ты нам постель-то сделай», — буркнула она. «Хоть спать уложи, раз накормить не можешь».
Ульяна медленно вдохнула. Считала до 3, как учили на каком-то тренинге по стрессу. Не помогло. «Повторю», — сказала она уже чуть жестче. «Гостей я не ждала, и лишних спальных мест здесь не предусмотрено. Можете сегодня лечь на моем диване. Все втроем». Она кивнула в сторону комнаты. «Чистое белье возьми в шкафу, а завтра уж, простите, ищите для себя апартаменты с удобствами». Люба даже рот приоткрыла от такого. «Нет, ну ты наглая сестра», — возмутилась она, повышая голос. «В бабкиной хате живешь и ее же внучку притесняешь». Она уперла руки в бока, словно собиралась сейчас читать лекцию. «Купи матрас, хоть надувной для себя. Мы на диване с Ванькой будем спать». Она кивнула в сторону мужа, который молча стоял у двери, не решаясь вмешаться. Никитка и в кресле свернется калачиком. Ему не привыкать, а ты пока на кухне перекантуешься. Мальчишка действительно уже почти засыпал, съежившись в кресле, обняв подушку. «Мы на недельку приехали, не меньше», — добавила Люба уже мягче, но с нажимом. «У нас уж денег в провинции, сама понимаешь, в обрез. Мы на тебя рассчитывали, не так часто обращаемся». Ульяна негромко усмехнулась. «Видишь ли, Люба, дело в том, что я временно без работы и денежных запасов не имею. Как ты справедливо заметила, недавно я автомобиль купила в кредит, поэтому помочь ничем не смогу. И раз уж вы свалились как снег на голову, то покупайте сами все необходимое, и плюс за коммунальные расходы оплатите». «Это еще что за новости?» — возмутилась Люба. «Обычные», — пожала плечами Ульяна. «Мне одной немного надо, справляюсь. А вы теперь и воды много потратите, и электричество расходоваться будет на готовку». На самом деле, конечно, все было не так. Машину она купила без всяких кредитов, и коммуналку могла бы оплатить без проблем. Не такие уж большие деньги. Но дело было не в деньгах. Просто хотелось поставить границы хоть какие-то, потому что иначе сядут на шею и не слезут. Разве так поступают нормальные люди? Приехать среди ночи без предупреждения, да еще и с требованиями. А если бы у нее остался ночевать Егор? Ульяна недовольно подумала об этом и почувствовала, как внутри все сжалось. Через 3 недели у нее регистрация брака, без свадьбы, тихо. Только они вдвоем с Егором распишутся. И все. Родителей она попросила никому не говорить. Потом она переедет к мужу, а эту квартиру сдаст. И вот если бы Люба появилась хотя бы через месяц, она бы уже стояла перед чужими людьми. Уля хотела дать понять, что так нельзя, так не делается, но Люба, кажется, понимала все по-своему. «Да, не думала, что тебя так Москва испортила», — с обидой сказала она. «Раньше всем всегда делилась. Вот недаром говорят, столица людей портит». Ульяна ничего не ответила, она просто налила себе кофе, медленно, аккуратно, будто выполняла какой-то ритуал. Взяла чашку, сделала глоток. Горький, как раз такой, какой сейчас был нужен. «Спокойной ночи», — сказала она наконец, и, не дожидаясь ответа, вышла из комнаты и закрылась на кухне, стараясь не думать ни о завтрашнем собеседовании, ни о Егоре, ни о том, что эта ночь, похоже, будет очень длинной. В 6:00 утра из комнаты доносился такой храп, что, казалось, Люба и ее муж устроили негласное соревнование, кто будет храпеть громче. Ульяна сидела неподвижно, глядя в потолок. Конечно, после такой встряски и бессонной ночи отдохнувшей она себя точно не чувствовала, но вместе с усталостью внутри поднималось другое чувство. «Хватит», — подумала она, резко поднялась со стула и направилась в ванную. По пути бросила взгляд на закрытую дверь комнаты, откуда раздавались раскатистые трели, и слегка усмехнулась. Включив свет, она повернула кран, пустила воду и, не задумываясь, добавила громкость на радио. Из динамика тут же полилась знакомая мелодия, что-то бодрое, утреннее, с ритмом, который невозможно было игнорировать. Обычно она так не делала. Наоборот, старалась не шуметь, уважала соседей, берегла тишину. Но сейчас ей вдруг захотелось иначе, не из вредности даже, просто показать, кто в этом доме хозяин. Она встала под струи воды, закрыла глаза и через пару секунд уже тихо подпевала. Потом громче, потом почти в полный голос, не стесняясь ни себя, ни этих тонких стен. Стук в дверь раздался резко, нервно. «Улька!» — послышался раздраженный голос Любы. «Человеком будь, поспать дай». Ульяна выключила воду.
отжала волосы и, даже не понижая громкости радио, ответила: «Много спать вредно». Ульяна спокойно закончила свои дела, завернулась в полотенце и, не торопясь, вышла из ванной. Она прошла в комнату, остановилась посреди и громко, четко сказала: «Всем подъем!» И мигом все ушли на кухню. «Мне переодеться надо». Люба приподнялась на диване, щурясь от света и явно не сразу понимая, что происходит. «Ты издеваешься?» – протянула она, глядя на Ульяну из-под лобья. Сама на кухне не могла переодеться или в ванной. Ульяна скрестила руки на груди. «Нет, не могла. Мне нужно кучу всего перемерить, чтобы выглядеть идеально на собеседовании». Она кивнула на шкаф. «Тут зеркало большое, так что без разговоров. Вышли все, и пока не позову, сидите там». Люба недовольно цокнула языком, но спорить почему-то не стала. Возможно, еще не до конца проснулась. Возможно, почувствовала этот новый непривычный тон Ульяны. Ванька молча поднялся, потянулся и пошел к кухне. Мальчишка, сонный и растрепанный, поплелся за ним, потирая глаза. Ульяна открыла шкаф и замерла. Глядя на аккуратно развешанную одежду, все было подготовлено еще с вечера. Белая блузка, строгий темный костюм. Сегодня все должно пройти идеально. Она медленно начала собираться. Нанесла легкий макияж без излишеств, но с вниманием к деталям. Тени, тушь, немного румян. Волосы аккуратно уложила, не оставив ни одной выбившейся пряди. Затем примерила блузку, посмотрела на себя в зеркало. Чуть повернулась, поправила воротник, надела пиджак, юбку. «Ты скоро там?» — раздался голос Любы из-за двери. «Нет», — резко ответила Ульяна. «Ждите, пока позову». Прошло еще минут 30. Ульяна уже сидела за столом с ноутбуком, быстро пролистывая заметки, вспоминая возможные вопросы, прокручивая в голове ответы. «Мы тут что, до вечера будем сидеть как в клетке?» Снова не выдержала Люба, приоткрыв дверь. Ульяна даже не подняла головы. «Сколько надо, столько и будете сидеть». В ее голосе не было ни злости, ни раздражения, только спокойная уверенность. Это, кажется, раздражало гостью еще больше. Еще через 20 минут терпение у Любы лопнуло окончательно. Дверь распахнулась, она выскочила в комнату, растрепанная, злая, с красными глазами. «Все, хватит», — заявила она, хватая сумку. «Мужики, уходим. С такими родственниками и врагов не надо». Люба нервно запихивала вещи. «Больше ноги нашей в этой столице не будет. По горло сыты. Все они тут такие. Не зря люди говорят». Вскоре хлопнула входная дверь. Ульяна медленно выдохнула, даже не заметив, что все это время держала напряжение в плечах. Она обвела взглядом комнату. Разбросанные вещи, смятый плед, следы чужого присутствия. «Вечером уберу», — решила она. Сейчас нельзя было отвлекаться. Собеседование прошло блестяще. Ульяна говорила уверенно, четко, отвечала на вопросы без запинки, ловила одобрительные взгляды. Даже строгий директор, о котором столько слухов ходило, в конце улыбнулся. Едва заметно, но этого было достаточно. Все шло по плану. Она успеет уволиться с прежней работы, распишется с Егором, переедет к нему, сдаст эту квартиру и начнет новую жизнь. Она шла по улице после встречи и вдруг поймала себя на мысли, что улыбается. Как же все у нее правильно складывается. И ничего, что ночь была такой тяжелой, шумной, почти адской. Это уже позади. К вечеру Ульяна разложила все по местам, проветрила квартиру, даже зажгла ароматическую свечу. Легкий запах ванили наполнил комнату. Егор уже ехал к ней. Они договорились поужинать вместе. Ульяна как раз накрывала на стол, когда зазвонил телефон. «Мама, Улечка, что там случилось?» Голос был тревожный. Галя сейчас звонила, ругалась. Я ничего толком не поняла. В чем дело? Ульяна на секунду прикрыла глаза, потом спокойно выдохнула и ответила. «Все хорошо, мам. Просто Любаше не понравилось в столице. Непривычно им здесь. Вот и все. Спасибо, что дослушали историю до конца. Если она вам понравилась, обязательно ставьте лайк, подписывайтесь на канал и делитесь своим мнением в комментариях.